резонансный адвокат, мы ему дело приплетем, но он выкрутится, но, говорит, будет с отвечать. Это следователь по делу, который, это я к вам как к процессуальному руководителю обращаюсь. К сожалению, вчера был занят в процессе и не был в СИЗО. Сегодня будет заявление на ваше имя. Будете разбираться. Так скажите мне, за что вы меня собираетесь садить? И по этому делу, да? Или из этих ребят, которые здесь в охране сейчас, кого-то из них, придумайте им статью, нарисуйте. Порядке 221 ознакомление с материалами. Скажите мне, почему до сегодняшнего дня я не могу ознакомиться с материалами в порядке 221? -е? Объясните мне. Посмотрите, на имя начальника. А вы не даете адвокату материалы криминальной справки? На министра? да. Не дают. где там Я ну, що вашу апеляцію? Смотрите. Я не можу так, просто не втримувати. На апеляцію? На вашу апіляцію? А говорили тобі там, що смалі там піариться на тобі, на ніж від...